Здорово! На дворе уже зима, и становится очень актуальным вопрос очистки монет. И сегодня, друзья, мы рассмотрим один из самых эффективных способов для чистки медных монет. Ну а заодно мы научимся, как правильно применять этот метод, какие металлы можно с помощью него чистить и в каких случаях он наиболее эффективен. Так что не будем терять времени и давайте начинать. Поехали! Что нам понадобится? Вот такая баночка, мыло, собственно говоря, вот такая емкость и терка. Мыло нам нужно детское, либо хозяйственное. Итак, сейчас мы натираем мыло на терке, ну, а после этого уже продолжим. Ну вот, мыло я натер, получилась вот такая вот мелкая стружка. Как я уже говорил, можно использовать и хозяйственное мыло, но оно мне не нравится, потому что оно все-таки более агрессивно к монетам за счет своего химического состава. А вот детское, оно подходит идеально. Теперь мы все это дело пересыпаем в банку. Вот, у нас готов наш будущий раствор. Дальше нам потребуется горячая вода, поэтому я уже заранее поставил чайник. И сейчас мы посмотрим, что делать дальше. Итак, чайник у нас уже готов. И сейчас мы наше мыло заливаем кипятком. Теперь все это нужно размешать, чтобы оно растворилось полностью. Ну вот, я уже смотрю, что твердого мыла не осталось, и теперь осталось только подождать, пока этот раствор застынет и примет густую консистенцию. Для крепости раствора можно еще добавить соды, обыкновенная пищевая сода. Я думаю, что чуть больше одной ложки вполне хватит. Размешиваем все это. Ну, вроде все. Все уже готово. Осталось теперь только дождаться, пока наш раствор примет густую консистенцию. Это займет от часа до нескольких часов. И дальше продолжим. Ну что, друзья, наш мыльный раствор уже готов. Вот, смотрите, он застыл. И что мы имеем для чистки? Я тут подготовил монеты из разных сплавов. Конечно, при реальной чистке не рекомендуется чистить совместно монеты из разных сплавов, но для теста возьмем. Итак, тут у нас алюминиевая бронза, потом латунь. Медно-никелевые 20 рублей 92-го, железные 10 рублей тоже 90-е, мельхиоровые 20-ки, потом медно-никелевая тоже 20-ка, но уже поздняя, еще рубль. Тоже медно-никелевый, и медь. Копейка 1891 и копейка убитая 24 года. Сейчас мы все эти монетки закинем в мыло и потом через сутки достанем их и посмотрим, что с ними произойдет за это время. Приступим. Итак, друзья, сутки прошли,
И пора посмотреть на промежуточные результаты нашей чистки. Вот смотрите, монеты уже начали откисать, мыло вокруг них окрасилось в зеленый цвет, то есть понятно, что грязь уже отходит. Все, что нам понадобится для чистки, это зубная щетка и емкость с водой. Все, больше ничего. Сейчас мы почистим эти монеты, ну а дальше уже посмотрим, что у нас получилось в результате. Never ever choke or toe to toe with every blow. I'll never slow. Oh no, I'll never ever know why I'm this chosen one who's flourishing with every single stroke. Finally, it's my show. Oh, ain't no way I'ma go. No, oh, no, ain't no way I ain't blow. Hey, whoa, now all my fingers ripping. Как видите, уже просматривается номинал и даже год. Вот в таком виде у нас получается готовая монета после суток в мыле. Выбирал я самые ушатанные монеты, так что не смотрите, что они такие. Это все равно эксперимент. Ну все, как видите, монетки я уже почистил. И вот какой результат. Ну, в принципе, как и ожидалось, которые самые грязные были, они еще, конечно, не очистились. Но грязь уже ощутимо с них слезла. И уже даже видно, что на них написано и что они из себя представляют. Ну, здесь фото будет. Я покажу изначальный вариант и после чистки. Так же, как и ожидалось, лучше всего почистилась медь. Если вы помните вчера, когда я только их погружал в мыло, они были зеленые, грязные, а сейчас уже ощутимо выглядят лучше. В принципе, этот вариант я использую только для чистки медных монет, потому что они чистятся лучше всего и приобретают наиболее приятный вид именно в мыле. Кроме того, не повреждается металл, что очень важно для таких монет. Остальные тоже все почистились относительно, по крайней мере, грязь с них слезла. Поэтому можно рекомендовать метод для очистки любых монет в том случае, если вас интересует только очистка от поверхностной грязи и не интересует их цвет. Например, медно-никелевые все равно останутся красными, не станут белыми, как должны быть. Для этого нужны уже другие методы. Ну что, будем продолжать эксперимент. На этот раз погрузим монеты в мыло на 2 суток. И тогда через 2 суток встретимся и посмотрим, что получилось. Прошли эти сутки, даже я больше продержал, не 2 суток, а 3. Ну и как видите, результаты вот такие. Уже можно сделать предварительные выводы, что для всех металлов, кроме меди, чистка в мыле имеет смысл только в том случае, если вам нужно удалить поверхностную грязь. Но об этом я уже говорил. Потому что, как вы видите, большинство монет почти не имеют никаких изменений. Изменения коснулись только тех монет, которые были очень грязные сверху. Вот, например, этот рубль и еще пятак. Как видите, грязь с него уже почти отошла, но еще осталась. Единственные монеты, которые реально чистятся отлично в мыле, это медные монеты. Вот как вы видите, вот эта копейка 1891 года уже почти очистилась от зеленых окислов и грязи и почти приобрела свой первозданный вид. Копейка 24-го с этой стороны уже полностью очистилась, а с этой стороны на ней уже почти ничего не осталось. Тем не менее, эксперимент пока я продолжаю. Закинув монеты в мыло еще на 4 дня. За это время медные монеты окончательно дочистятся, ну а те, которые без изменений, они уже и будут без изменений. Все, прошло еще 4 суток. Как видите, монеты в основном остались в том же состоянии, в котором я их показывал 3 дня назад. Медь. Единственные монеты, которые почистились как положено. Вы помните, да, какие я их закидывал? И вот какие они сейчас. Копейка 1891 почти избавилась от всех зеленых окислов, осталось совсем немножко. Я ее еще закину, но в принципе это уже коллекционное состояние. Патина сохранена. Единственное, что она немного подубитая, но это еще при жизни. Копейка 24-го почистилась идеально. Если бы она не была в таком печальном состоянии, была бы в приемлемом виде. Ну а так, только почистилась хорошо. Остальные монеты остались примерно в том же сохранении, что и были. Единственное, что из пятака почти вся грязь сошла. Еще осталось, но это уже несущественно. Итак, вывод. Первый. Имеет смысл чистить в мыле только медь.
все остальные монеты. Второе. Преимущество мыла в том, что оно не повреждает сами монеты и их патину. Ну а теперь к недостаткам. Единственный, в принципе, недостаток в том, что монеты чистятся очень долго. От недели и до нескольких лет. Кроме того, если их долго держать в мыле, то патина тоже начинает сходить. Поэтому, кому важен этот аспект сохрана монеты, нужно очень тщательно следить за прогрессом чистки. И как только начинаются признаки ухода патины, уже применять другие методы для очистки оставшегося загрязнения. Надеюсь, вам это поможет и вы не будете портить свои монеты. Ну что, друзья, теперь вы узнали отличный способ для чистки медных монет, и не только монет, а любых медных находок. Этот способ очень хороший, он очень щадящий, и единственный его недостаток в том, что он довольно долгий, но решать только вам. Ну а с вами был V92 и Поиск без границ экспресс. Всем удачи, пока!